общем, друзья, я сейчас проверяю давление с помощью такой штуки. Проверяю давление в своих шинах. Давление в Америке меряется не в атмосферах, а в так называемых PSI. Что обозначает pounds per square inch. Ну или переводится как фунтов на квадратный дюйм. Это американская система измерений давления. В разных компаниях разные стандарты. В нашей компании мы обязаны накачивать передние колеса до 110 PSI и все остальные до сотни. Давление в последнем внутреннем колесе, как показала вот эта штука, равняется примерно 60 PSI, то есть на 40% меньше, чем должно быть. Поэтому я сейчас буду накачивать шины и покажу вам, как это, собственно, делать. Для накачки колес у нас есть специальный шланг, который мы должны подсоединить к шлангу нашего грузовика и, собственно, начать качать шины. Для начала мы должны отсоединить прекрасный шланг грузовика от нашего прицепа и подсоединить шланг, с помощью которого будем накачивать колеса. Делать это не всегда легко. Если у вас первый раз не получается, то попробуйте постучать молотком, чтобы они лучше соединились и чтобы воздуха из вот этой щели не выходило. После этого мы проследуем внутрь грузовика и заведем мотор. Во время накачки воздуха мотор всегда должен быть включен для того, чтобы компрессор нагонял этот воздух и создавал нужное давление. Теперь, чтобы воздух у нас начал течь по тому красному шлангу, мы должны нажать вот этот красный рычаг. Итак, подача воздуха у нас осуществилась, поэтому пойдем назад и, собственно, произведем накачку колеса. Ну и теперь нам, собственно, остается взять эту штуку и прислонить ее к ниппелю колеса. Итак, колесо мы вроде бы накачали, давайте теперь проверим давление. Так, и давление у нас равно ровно сотне.
Короче, вояки устроили маневры. Заполонили своей бронетехникой все дороги, и нам, дальнобойщикам, приходится их объезжать. Я сейчас на заправке. Здесь один грузовик выезжал задом и стукнул задом всего трейлера одного чувака, который стоял на парковке. И он, в общем, снес ему почти всю переднюю часть грузовика. Смотрите сами. Агая — это штат Курузы, Курузы плантации.